ребята, заценим супер событие. Клип вышел еще один. Ну, то, как бы считают клип, не клип, я что-то не понял, как они сами заявили, но... Мне, кстати, вот потом еще смотрел, я там реакции кое-какие попадались, я глянул. Мне на самом деле потом понравился парт Мелшера. Я как-то сразу его не очень оценил. А потом послушал, как-то он действительно круто тоже спел. Потому что, учитывая то, что ему вообще не, ну, как бы он не очень любит, его больше, он как бы говорил, что вроде бы ему даже больше нравится рок, а это все-таки рэп. Но получилось хорошо. Классно голос действительно вышел. Я что-то сначала даже как-то не оценил, наоборот сказал, что как раз из всех участников пятерка и Мелшер как-то вроде не это. Но и пятерки мало было, а потом мне Игорь очень понравился. Хотя, ну именно... Короче, клип, на самом деле, даже тот, тоже я не сказал в прошлой реакции, но клип мне лично понравился. Я вот просто ни слова не сказал, по-моему, за это. А на самом деле, как бы под Mortal Kombat сделано. И стильно, короче. Прикольно, в общем, что они как персонажи там выбираются, а этот тот, и там потом на передний план выдвигается, там тоже там, ну как бы и стилево смотрится, и довольно-таки сложно сделать. Песня, конечно, так, как бы странноватая, но, в общем-то, после, короче, повторных прослушиваний. Ну, мне даже вот просто в ней больше понравились вот эти парты, чем сам припев. А вот отдельно, когда ребята читали, каждый, мне понравилось больше, чем сам припев. Как бы так. Но сейчас не знаю, вот эта вот версия будет, короче, надо слушать. Хватит болтать, хрень какую-то. Слушаем просто. Ага, сейчас звук, наверное, вообще задница. Дисклеймер, а ну-ка. Курил, я реально поздоровался. Вот, по-моему, даже началось там не с этого. Это уже вот этот часть. Я помню, что это было уже ближе, ну не то что к середине, но это не начало было, да. Там так что, ну, тут такая версия. Да, она и короче. А ну-ка. Курил на жестком режиме, как живой не пойму. Позавтракал дымом, просто и передаю. Кури не кашляй. Кури не кашляй. Кури не кашляй, парень, кури не кашляй. Чтобы взрывал башню, чтобы тебя взрывало башню. Я выхожу из тумана, да нет, не пьяный. 10-й акуэло под кольца, на кольца 3-5. От моей тяги не сойти с ума. Я уже поняла. Чувак, с тобой все в порядке, баки жижа от слизь. Пока ты курил пятку, я уже курил кинь. Здесь винограда с пиноколадой, фарширована манго. Мечтаешь о кальянке, я хочу себе кальянку. Выпускаешь медузу, но не мадам Камалы. Зовешь себя французом, потому что паришь. Или паришь громко на пати, или тихонечко в патио. Ты сел деда, я, кстати, твою патио. Кури не кашляй. Кури не кашляй. Кури не кашляй, парень, кури не кашляй. Чтобы взрывал башню, чтобы тебя взрывало башню. Я, Только малыш. эй, бурбояна стра. София Тура. Софи Сопар. Родя Атура. Родион. Пятерка. На тройку, чё ты хочешь, Ашку, я твою мамашку. Какого хрена у нас в классе пахнет? Шапка Джека Луни тут вообще круто, конечно. Вообще мощная шапка, реально. Она прикольная. Легендарная. Я Дис Мазелова слушал. Эту шапку уже вот запомнил хорошо. Тоже классная идея. Во, я, короче, пытался где там быть в резочке. Думаю, вот это где-то в центре. Узнать место какое.
Ну, по идее, пересечение с Садовой, наверное, вот здесь. Кекс. Хотя, может, он не Садовой. Прикольно. Ты встал, вышел, завтра с папой в школу, сука, talk to me. Я... Усы. О, следующий тут Сандра. Позавтракал дымом после импературы. Кури, не кашляй. Ну да, материал был наснят. Может быть, даже и это... Ну, монтаж тяжело делать. Действительно, динамично получилось. Динамично, классно. Видео супер, короче, сделано. Песня действительно понравилась вот уже при повторных, ну, побольше, короче, понравилась еще. Она далеко не плоха, как бы. Ну и вообще хорошая песня. Короче, здорово все. Здорово, здорово, да. Так, как бы подписано. Фига себе натыкали уже. Лайков мы тут помним. Остер Соло выдал базу, затащил и вытащил клип. Посмотрел клип и понял, что это лучшее, что выходило за последние 10 минут. Ребята, огромное вам спасибо. Меня бросила девушка и все мои близкие друзья. Но после прослушивания данного произведения от меня отказались мои родители. Спасибо Кашлю, что пожертвовал своей карьерой ради этого шедевра. А прикол еще в том, что сейчас я, короче, только проснулся недавно. Меня что-то срубило. Вот спал. И, блин... Короче, я проснулся, начал кашлять. Вот эта фигня, не знаю, это какой-то... Что-то как бы в этом есть какой-то знак, что ли, или что. Но я не курю. Так что вообще не курю уже очень-очень давно. И, короче, можно... Ну, прикол, короче, какой-то. Не кашлял уже год, наверное. Сейчас посреди лета начал кашлять. Бред. Ну, вот сейчас как бы прошло. Откашлялся как раз перед реакцией. Сначала у меня был обычный кашель. Но это уже ближе сейчас ко мне. Но послушав этот клип, у меня появилась пневмония. Спасибо, что продолжаете делать шедевры. Не, ну комменты вообще тоже рульные вообще. Всегда очень, короче, приятно, даже весело, приятно читать комменты под вообще видосами, связанными с пятеркой, с его зрителями. Как я вот под дисами, я запомнил, вот, допустим, меня постоянно, вот, я ржу с комментов. Далеко не везде там шутки заходят в других разделах и областях, в общем, ютуба. А здесь вообще прикольные попадаются комменты. Это как вот, ну, у Никитоса там на канале, канал Дебил, где он делал, короче, вот этот, ну, слушал я его, и в реакции есть под Майкла Джексона сделано, короче, там, какой дис, сейчас будут тупить, тормозить. А, Кирюша наш олух, вот дис на пятерку, и там у него написано было тоже, что там тип пишет, короче, от таких фраз, как там «я насрал», аж слезы на глазах наворачиваются. Всякие приколы там. Почему не позвал меня на съемки, короче, клипа, ну типа с там Майнкрафтом сделано. Я, говорит, забыл, больше не забывай так. Там такие диалоги реально. Центровые, короче. Посмотрел клип, понял, да. Чудо, короче. 19 тысяч просмотров 5 часов назад. Вот это вот действительно кайф. Хорошо, что толкнулся видос. И действительно хороший счетчик просмотров. За столько. Вон, даже Джек Луни, вот вы сделали шедевр. Вот Софи и Джек Луни сделали вместе реально вот этот шедевр. О, диск, в общем, на пятерку и Мелша. Охеренный вообще.
И то там, я думаю, я, по-моему, на следующий день зашел, там было... Короче, там 30 тысяч было дня через 3. Потом замедлилось. Но та песня, естественно, достойна, там вообще, там 1 000 000 просмотров уже должен быть. Но я только вот желаю, чтобы он разгонялся. Прибавлялись, короче, рос канал. Вот, всего там успехов. Ну, и дальнейших хитов ждем от сборной. Сколько, подожди, а сколько человек? Джек, 5 человек, да? 5 получается, да. 5 и 5 человек как раз в клипе. Усы пририсовали. Клип усы, он тоже следующий. Ладно. Все, короче, кто хейтит каким-то образом этот клип, тоже вообще не правы. Потому что все тут ништяк. И, ну, даже по песне нормально вообще все. В целом. Дальше все только лучше будет.